Приготовим души наши к богослужению, склоним голову перед Господом и со смиренным сердцем помолимся тихой молитвой молчания. Возражу очи мои к горам, откуда придет помощь моя. Помощь моя от Господа, сотворившего небо и землю. Аминь. А сейчас произнесем апостольский символ веры. Верую во всемогущего Бога Отца, Творца неба и земли, и единородного Сына Его, Господа нашего Иисуса Христа, зачатого от Духа Святого, рожденного от Девы Марии, страдавшего при Понтии Пилате, распятого, умершего и погребенного, воскресшего в третий день из мертвых, вознесшего на небеса и сидящего по правую руку всемогущего Бога Отца, откуда Он придет судить живых и мертвых. Верую в Духа Святого, святую Вселенскую Церковь, общение святых, прощение грехов, воскресение плоти и жизнь вечную. Аминь. А сейчас поем первый псалом. Свят, свят, свят Господь, Царь всемогущий, радует нам песни сладости, поем Ему. Свят, свят, свят Господь, милостивый, сильный, Бог Ты единый, вечная любовь. Свят, свят, свят Господь, честь и поклонение, воздаю святые славные небеса. Ангел силы, Бог смиренный, сущий от века, милостив и благ. Свят, свят, свят Господь, тайно обреченный, смерть видали, любовь и только Он наследник, Бог превознесенный, верный и крепкий, чистый и святой. Свят, свят, свят Господь, Царь всемогущий, слава Божия имя века, и земля. Свят, свят, свят Господь, Боже нашей души, вечному Богу, слава и хвала. Аминь. Великий всемогущий Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа, благословенный во веки веков, да вознесется имя Твое по всей земле, да поднимется слава Твоя выше небес. Мы благодарны за то, что сегодня в такое непростое время, когда людям не разрешается посещать молитвенные богослужения, Ты позволил нам найти способ проводить богослужения удаленные. Молю Тебя, Господь, мы пришли к Тебе, Господь, и молю Тебя, Господь, помоги нам отставить все мирские дела в сторону и открыть души наши для Слова Твоего. Прости, Господь, что на этой неделе мы не всегда уповали на Слово Сего, мало молились и были поглощены в мирских делах. Молю Тебя, Господь, сейчас, открой наши сердца для принятия Слова Твоего. Прибудь и поддержи нас, помоги провести богослужение в духе и истине во славу Тебе, дорогим именем Иисуса, в нашу молитву. Аминь. Аминь.
Сегодняшнее слово Библии – Псалом 120. Песни восхождения. Возвожу очи мои к горам, откуда придет помощь моя? Помощь моя от Господа, сотворившего небо и землю. Не даст он поколебаться ноги твоей, и не воздремлет хранящий тебя, не дремлет и не спит хранящий Израиля. Господь хранитель твой, Господь сень твоя с правой руки твоей. Днем солнце не поразит тебя, ни луна ночью. Господь хранит тебя от всякого зла, сохранит душу твою Господь. Господь будет охранять выхождение твое и вхождение твое отныне и вовек. Аминь. 아멘. 우리를 지키시는 하나님이라는 제목입니다. Тема сегодняшней проповеди «Хранящий нас Бог». 지난주에 갈라자와 함께 서방교육을 받았습니다. На прошлой неделе пастор со мной прошли учебу по противопожарной безопасности. 가르치는 분은 3년 전에 그분이 가르쳤는데 그때 한 말을 또 하는 것을 들었습니다. Занятие вела та же преподавательница, что и 3 года назад, и услышали то, что и в прошлый раз. 화재 예방에 대해서는 사소한 것은 없다는 것이죠. По противопожарной безопасности нет мелочей. 사소한 것이 큰 화재로 이어질 수 있다는 것입니다. Мелочь может вызвать большой пожар. 작은 전기 누전이 온 건물을 살려버립니다. От такой мелкой вещи, как короткое замыкание, сгорает все здание. 지금 코로나 비루스로 그렇습니다. В настоящее время такой коронавирус. 이걸 조심해야 됩니다. Всегда нужно быть осторожным. 근데 사람이 아무리 조심하여도 한계가 있어요. Но как бы ни был осторожен человек, но есть пределы. 천지를 지으신 하나님이 지켜주셔야 합니다. Бог, сотворивший небо и землю, должен хранить. 아무리 철저히 화재를 잘 대비하여 건물을 지었어도 다른 원인으로 불이 날 수 있습니다. Как бы досконально готовясь к пожару не строить здание, пожар может возникнуть по другим причинам. 반대로 화재에 대비한 준비를 안 했다 하더라도 꼭 불이 나는 것은 아니에요. Наоборот, тщательно не готовился к пожару, но это не означает, что обязательно будет пожар. 그러므로 시편에서는 이렇게 노래하고 있습니다. Поэтому в псалмах так воспевается. 1절, 2절. 1-2 стих. Песнь восхождения. Возвожу очи мои к горам. Откуда придет помощь моя? Помощь моя от Господа, сотворившего небо и землю. 예루살렘 주위에 둘러싼 산이 많이 있어요. Вокруг Иерусалима есть горы. 눈을 들어보면 사방으로 산을 볼 수 있습니다. Если возвести очи, по всем сторонам света можно видеть горы. 이 산들은 전쟁이 나면 이스라엘에 유리한 역할을 합니다. Эти горы, если будет война, играют важную полезную роль для Израиля. 그러나 이 산이 이스라엘을 보여주는 것이 아니라 바로 천지를 지으신 하나님이 보여주신다고 고백하는 것입니다. Однако свидетельствуется, что не эти горы защищают Израиль, а Бог, сотворивший небо и землю, защищает. 그래서 지금까지 하나님이 도와주셔서 살고 있다는 것입니다. Поэтому до сих пор живы, потому что помогает Бог. 우리는 화재로부터 이 코로나 비루스로 스스로 조심하고 예방을 해야 하지만 우리는 하나님이 지금까지 보호해 주셨음을 인정하고 또 앞으로도 하나님의 보호를 구해야 한다는 것입니다. Хотя мы от пожара коронавируса сами должны остерегаться и противостоять, но мы признаем, что до сих пор Бог оберегает, и также впредь нужно просить помощи у Бога. 3절 4절 말씀. 3-4 стих. Не даст он поколебаться ноге твоей, не воздремлет хранящий тебя, не дремлет и не спит хранящий Израиля. 천지를 지으신 하나님께서 어떻게 우리를 시적지 않게 하실까요? Как же Бог, сотворивший небо и землю, заставляет нас спотыкаться? 어린애가 막 걷기 시작하여 밖에 나가는 것을 한번 생각해 봅시다. Представь себе ребенка, который только начал ходить, он выходит на улицу. 그럴 때 엄마는 아이 옆에 있어서 넘어지거나 또 위험한 것이 없는가 주의 있게 지켜보는 것입니다. Тогда мама возле ребенка внимательно следит, чтобы он не упал, и не случилась опасность. 넘어지려고 하면은 바로 붙들어줍니다. Если будет падать, то сразу поддержит. 어린이는 그것을 잘 못 느낍니다. Ребенок этого как следует не чувствует. 자기가 스스로 안전하게 잘 걸어 다니는 것처럼 느낍니다.
Чувствует, как будто он сам спокойно и правильно гуляет. 그러나 사실 엄마가 옆에서 아기의 안전을 위해서 지켜보고 있는 것입니다. Но истина в том, что мать следит ради спокойствия ребенка. 하나님을 믿는 우리는 우리의 일상적인 생활 속에서 그것을 고백할 수가 있어야 되는 것입니다. Мы, верующие в Бога, в нашей повседневной жизни должны это признавать. 보통 우리는 좋은 일이 일어날 때 하나님께 감사하지만 그런데 실제로는 평범하게 지낸 것을 감사해야 되는 것입니다. Мы, верующие в Бога, в нашей, хотя мы обычно, когда происходит что-то хорошее, благодарим Бога, но практически должны благодарить за все, что идет, как обычно. 공기, 물, 햇볕, 가족, 건강, 먹을 것 등등 일상적인 것에 감사할 줄 알아야 되는 것입니다. Воздух, вода, солнечный свет, семья, здоровье, еда и так далее. За все в повседневной жизни должны уметь благодарить. 또한 사고 나지 않은 것, 아무런 일이 일어나지 않은 것을 더 감사해야 되는 것입니다. А также еще больше говорить за то, что не произошло аварии, что ничего не произошло. 왜냐하면 밤낮으로 하나님이 졸지도 않으시고 주무지도 아니하시고 지켜주셨기 때문인 것입니다. Потому что день и ночь Бог не дремал, не спал и хранил. 아멘. Аминь. 이것은 하나님을 잘 믿는 자들만 위해서인 것이 아닙니다. Это не только для правильно верующих в Бога. 누가복음 6장 35절 보면은 Если посмотреть Лука, от Луки, Евангелие, 6 глава, 35 стих. «Но вы любите врагов ваших и благотворите, и взаймы давайте, не ожидая ничего, и будет вам награда великая, и будете сынами Всевышнего, ибо Он благ и с неблагодарным, и к злым». 아멘. Аминь. 하나님은 그 은혜를 모르는 자와 악한 자에게도 인자로우시니라. Бог благ и неблагодарным, и к злым. 이것이 악한 자가 하나님이 주시는 모든 것으로 살고 있으면서도 하나님을 인정하지 않고 죽을 때까지 대적하며 사는 이유인 것입니다. Злой человек живет всем тем, что дает Бог, но несмотря на это, не признает Бога до самой смерти, противится. 만약 하나님을 거역하고 불순종하는 순간 당장 공기를 마시지 못하게 하고 햇볕을 비추지 못하게 한다면 악한 자가 이 땅에 없을 거예요. Если бы в момент, когда противится Богу, он сделал бы так, чтобы тот не смог дышать, и чтобы не светил ему свет, то на этой земле не было бы злых людей. 그런데 하나님께서는 선한 자뿐만 아니라 악한 자에게도 지켜주기 때문에 하나님께 감사치 않고 하나님의 존재를 인정하지 않고도 이 땅에서 잘 살고 있는 것입니다. Однако, так как Бог хранит не только добрых людей, но и злых, хотя тот, кто не признает Бога, не признает себя Божьим творением, но на этой земле живет хорошо. 근데 우리는 어떤 사람이에요? А мы какие люди? 선해서 이 땅에 지금까지 살고 있다고 착각하지는 말아야 되는 것입니다. Не нужно заблуждаться, что мы добрые люди, поэтому до сих пор живем на этой земле. 올해도 따뜻한 날씨를 주시고 맑은 공기와 햇볕을 주십니다. И в этом году дает теплую погоду, дает чистый воздух и солнечный свет, 먹을 주십니다. дает еду. 다 하나님의 은혜인 것입니다. Это все Божья благодать. 그런데 하나님께서는 밤낮으로 이스라엘을 지키시는 수고보다 더 큰 고난을 우리를 위해 당하셨습니다. Но Бог, вместо того, чтобы день и ночь хранить Израиль, для нас подвергал его еще большим страданиям. 하나밖에 없는 아들 예수님을 이 세상에 보내셔서 우리 죄를 위한 희생의 제물로 주셨습니다. Послал этот мир единородного Сына Иисуса и сделал его жертвой за наши грехи. 우리를 구원하기 위해서 십자가에 달려 피를 흘리셨습니다. Чтобы спасти нас, Он распят на кресте и пролил кровь. 에베소 1장 10절에 우리가 그리스도 안에서 그의 은혜의 풍성함을 따라 그의 피로 말미암아 구속고 제사함을 받았습니다. Ефесянам 1 глава 7 стих, в котором мы имеем искупление крови Его, прощение грехов по богатству благодати Его. 아멘. Аминь. 하나님께서는 우리를 사랑하여 밤낮으로 지키시는 분인 동시에 자기 아들을 희생하시까지 우리를 사랑하셔서 구원의 길을 만드신 분인 것을 알아야 되는 것입니다. Нужно понять, что Бог возлюбил нас, Он хранит нас день и ночь, и в то же время даже жертвой Своего Сына сделал нам путь спасения. 예수님을 믿고 영접하는 자마다 하나님의 자녀되는 권세를
맞습니다. Каждый верующий, принимающий Бога, получает власть быть царством Божьим. 요한복음 1장 12절에 영접하는 자, 곧 그 이름을 믿는 자들에게 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨으니. Иоанна 1 глава 12 стих. А тем, которые приняли Его, верующим во имя Его, дал власть быть чадами Божьими. 우리는 이렇게 질문할 수 있습니다. Мы так можем спросить, 왜 하나님께서는 밤낮 지키시는 일을 하시는가? почему Бог хранит день и ночь? 미리 악한 것을 못 오게 막아놓으면은 밤낮 지킬 필요도 없지 않을까? Если Он пригладил злое, то не нужно было бы хранить день и ночь. 왜 예수님이 고난을 당하게 하시는가? Почему Бог подвергает страданиям? 사탄의 뱀이 Почему Иисус подвергся страданиям? 사탄의 뱀이 사람이 접근하여 유혹하지 못하게 미리 막으시면 예수님이 피를 흘릴 필요도 없었을 것이에요. Если бы заранее заградил, чтобы змей сатаны не подошел к человеку и не соблазнил, то не нужно было Иисусу проливать кровь. 이것은 바로 하나님이 인간을 자기 형상대로 지었기 때문인 것입니다. Это именно потому, что Бог создал человека по своему образу и подобию. 그래서 인간에게는 자유의지가 있는 것입니다. Поэтому у человека есть свобода. 선택할 자유가 있어요. Есть свобода выбора. 만일 악한 자의 길을 막았다면은 인간은 선택할 자유가 없는 것이죠. Если бы заранее преградил путь злого человека, то у человека не было бы свободы выбора. 그럼 사람이 죄를 지을 수 없는 천사와 같이 되는 것입니다. Тогда человек был подобен ангелу, который не может грешить. 근데 하나님께서는 우리를 천사보다 높은 위치인 하나님의 형상대로 지으셨어요. Но Бог сотворил нас по Божьему образу, более высокому, чем ангел. 히브리서 1장 14절에 모든 천사들은 부리는 영으로 구원을 얻을 후사들을 위하여 섬기라고 보내심이 아니뇨. Евреям 1 глава 14 стих. Не все ли они суть служебные души, посылаемые на служение для тех, которые имеют наследовать спасение? 우리는 이 세상을 살면서 예수님을 믿기 전이나 믿은 후이나 죽을 때까지 하나님은 우리에게 자유의지를 주시고 존중해 주시는 것입니다. Нам, живущим в этом мире до и после того, как уверовали в Иисуса, до самой смерти Бог дает свободу и дорожит нами. 하나님의 자녀가 되었어도 날마다 하나님께 순종과 불순종을 선택할 수가 있는 것입니다. Хоть стал детем Божьим, но каждый день можно делать выбор, не подчиняться или подчиняться Богу. 그래서 그 결과로 이 땅에서 순종으로 하나님의 풍성한 복을 누리든지 불순종으로 쓴 저주의 열매를 맺게 되는 것입니다. Поэтому результатом этого будет послушанием наслаждаться преобильной благодати Божией или непослушанием вкусить горькие плоды проклятия. 더 두려운 것은 순종으로 영원한 하나님의 나라의 영광이든지 영을 받든지 아니면 불순종으로 영원한 지옥의 고통을 받게 되는 것입니다. И еще более страшно, если послушанием славы вечной страны, Божьей страны, то непослушанием вечной муки ада. 만약 인간이 불순종을 선택하여 고통 속에 살다가 이 땅에서의 죽음으로 모든 것이 끝난다면 예수님이 오실 필요가 없어요. Если, допустим, человек выберет непослушание, живет в страданиях, а потом смертью на этой земле все закончится, то не нужно было Иисусу приходить. 아무리 큰 고통도 이 세상이 일시적으로 다 끝나버리기 때문에. Потому что какие бы ни были большие страдания, это временно на этой земле и все кончится. 끊임없는 영원한 없어지지 않는 그 고통의 지옥이기 때문에 예수님이 우리를 구원하시려고 그 대가를 치르신 것입니다. Так как есть рай, в котором бесконечные, неисчезающие страдания, Иисус восхотел спасти нас и заплатил за это. 아멘. Аминь. 모든 사람이 천국에 하기 위해서 예수님이 오셔서 죽음의 고통을 당하셨습니다. Чтобы все люди пошли в Царство Небесное, пришел Иисус и подвергся страданиям. 그럼에도 불구하고 여전히 하나님은 죄인 우리의 자유를 존중해 주신 것입니다. Несмотря на это, по-прежнему Бог дорожит свободой нас, грешников. 믿음의 순종으로 영생의 축복을 선택하게 하시는 것입니다. Делает так, чтобы послушанием веры выбрали вечное благословение. 모든 사람이 구원을 받는 것은 하나님의 뜻인 것입니다. Все люди получат спасение. Это воля Божья. 디모데전서 2장 3절 4절 한번 다 같이 찾아봅시다. Давайте все прочтем. 1 Тимофея 2 глава 3-4 стих.
Ибо это хорошо и угодно Спасителю нашему Богу, который хочет, чтобы все люди спаслись и достигли познания истины. 아멘. Аминь. 하나님 모든 사람이 구원을 받으며 진리하는 데 이르기를 원하시는 것입니다. Бог не заставляет, чтобы все уверовали и пошли в царство. 예, 오늘 2장 4절 말씀 다시 한번. 아, 하나님 모든 사람이 구원을 받으며 진리를 아는 데 이르기를 원하시는 것입니다. Который хочет, чтобы все люди спаслись и достигли познания истины. 그러나 강제로 믿어서 다 천국 가게 하시지는 않으시는 것입니다. Не заставляет, чтобы все уверовали и пошли в Царство Небесное. 하나님이 우리에게 자유를 주셨다는 것은 기쁜 일이지만 또 스스로 책임을 져야 하는 무서운 일인 것이죠. Бог дает нам свободу, хотя это радостно, но даже страшно, потому что нужно самостоятельно нести ответственность. 한국에서 아이가 낳은 지 100일이 되면 잔치를 벌입니다. В Корее, когда пройдет 100 дней после рождения ребенка, организуют пир. 왜냐하면 옛날에 100일까지 사는 경우가 많지 않았기 때문에. Потому что раньше было немного случаев, когда дети доживали до 100 дней. 그래서 아이에게 축복을 위해서 또 이제 여러 가지 물건을 갖다 놓는데 И поэтому для благословения перед ребенком кладут различные вещи. 실도 갖다 놓고 연필도 갖다 놓고 Кладут нитку, карандаш. 만약 실을 잡으면 실을 지르니까 오래 살겠구나. Если схватит нитку, то так как нитка длинная, то будет долго жить. 연필 잡으면 공부를 잘하겠구나. Если схватит карандаш, то будет хорошо учиться. 그렇게 축복을 하는 것입니다. Таким образом благословляют. 아기가 무엇을 선택해도 안심할 수가 있어요. Чтобы не был ребенок, можно быть спокойным. 다 좋은 것이기 때문에. Потому что все хорошее. 근데 거기에 병과 저주와 일찍 죽는 거, 어떤 사고 등이 있어서 선택할 수 있다면 어떻게 될까요? Однако, если там есть болезнь, проклятие, ранняя смерть, аварии и так далее, если выбрать, что будет? 아기가 선택하려면 엄마가 막을 거예요. Если ребенок хочет это выбрать, то мать преградит. 오히려 그것을 멀리 없애버릴 거예요. Нам заранее такое убирает подальше. 이것이 엄마의 사랑이에요. Это материнская любовь. 아기의 행복을 위해서. Для счастья ребенка. 그러나 거룩한 하나님은 그렇게 안 하십니다. Но Бог святый так не поступает. 선택하게 하십니다. Предоставляет выбор. 순종, 불순종, 아까 선과 저주와 축복 선택하라. Он оставляет выбор. Значит, послушание, непослушание, значит, доброе, злое, Царство Небесное или ад. 악을 선택해도 그냥 내버려 두셔요. Оставляет возможность выбрать зло. 지옥도 선택하게 하시는 거예요. И оставляет возможность выбрать ад. 하나님 의로우신 분이기 때문에. Потому что Бог праведен. 얼마나 두려운 일이에요. Как это страшно. 우리가 지옥 가는 것이 하나님 뜻이 아니고 То, что мы идем в ад, это не воля Божья. 하나님께서 큰 고통이지만은 Хотя и для Бога это большое страдание, 강제로 막지 않아요. но специально не заграждает. 오히려 하나님께서는 하나님을 알 때 영원하게도 아니하고 감사치도 아니하는 자에게는 그냥 그 욕심대로 마음대로 내버려 두어서 스스로 벌을 이 땅에서부터 시작해 영원히 받게 하시는 것입니다. Наоборот, Бог людей, которые познали, да не прославили Бога как Бога, и не возблагодарили Бога, оставляет их с их желаний, с их корыстью, чтобы они сами в этом мире начали получать наказание и получают его вечно. 로마서 1장 24절 Римлянам 1 глава 24 стих. «Зато предал их Бог похотисердец в нечистоте, так что они осквернили сами свои тела». 28절에서 31절 28 по 31 стих. «И как они не заботились иметь Бога в разуме, то предал их Бог превратному уму делать непотребство, так что они исполнены всякой неправды, блуда, лукавства, корыстолюбия, злобы, исполнены зависти, убийства, распри, обмана, злословия, злоречивы, клеветники, богоненавистники, обидчики, самохвалы, горды, изобретательны, на зло, непослушны родителям, безрассудны, вероломны, нелюбовны, непримиримы, немилостивы».
하나님 그만에 내버려둔다, 내버려둔다, 그래야 할 그런 말씀이죠. Сказано, Бог предал их. 또 오히려 하나님께서는 지키는 것이 아니라 이스라엘 하나님 그를 지켜주시는 거 아니라 반대로 유혹받게 만들어 주십니다. Бог не хранит, а наоборот делает так, чтобы соблазнялись. 데살로니가후서 2장 11에 12절 보면은 Если посмотреть 2 Фессалоникийцев, 2 глава, 11-12 стих, 하나님이 유혹을 저희 가운데 역사하게 하사 거짓 것을 믿게 하시면 진리를 믿지 않고 불의를 좋아하는 모든 자로 심판을 받게 하려 하십니다. «Из-за сия пошлет им Бог действие заблуждения, так что они будут верить лжи, да будут осуждены все, не верившие истине, но возлюбившие неправду». 하나님 유혹을 저기 역사하게 하십니다. Вот такое действие совершает Бог. 그러므로 우리의 자유를 잘 사용해야 된다는 것입니다. Поэтому мы должны понять, что нужно правильно использовать свободу выбора. 갈라디아서 5장 1절에 그리스도께서 우리로 자유케 하려고 자유를 주셨으니 그러므로 굳세게 서서 다시는 종의 멍에를 매지 말라. Галатам 5 глава 1 стих. «Итак, стойте в свободе, которую даровал нам Христос, и не подвергайте опять игу рабства». 아멘. 아멘. 하나님은 인간에게 자유를 주셔서 선택하게 하시는데 반대로 사탄은 인간을 마음대로 부리는 짐승처럼 만들어서 만들기 위해서 인간의 자유를 뺏으려 하는 것입니다. Бог дает человеку свободу, побуждает выбирать, а сатана наоборот хочет отнять свободу, чтобы сделать человека как животное, которое можно заставлять по своему желанию. 그러므로 마지막 날에 인간에 대한 사탄의 계획은 인간에게 강제로 인간의 뇌를 조종하는 거예요. Поэтому до последнего дня план сатаны для человека принудительно управлять мозгом человека. 인간을 로봇으로 만드는 거예요. Сделать из человека робота. 이것이 짐승의 표죠. Это начертание зверя. 요한 계시록에 나오죠. Это говорится, об этом говорится в Откровении Иоанна. 미리 깨어 기도로 준비하지 않으면은 Если заранее не подготовиться, не бодрствовать и молиться, 베드로처럼 예수님을 믿지만 예수님을 부인하고 표를 받을 수밖에 없어요. и то, так как Петр, хотя он верил в Иисуса, полностью отрекся от Иисуса, и невозможно будет не получить начертание зверя. 예수님 미리 말씀하셨습니다. Иисус заранее сказал, 마태복음 26장 14절에 Матфея 26 глава 41 стих, «Бодрствуйте и молитесь, чтобы не впасть в искушение, дух бодр, плоть же немощна». 5절 오늘 본문의 5절 6절 말씀. А в сегодняшнем слове 5-6 стихи. «Господь хранитель твой, Господь сень твоя, с правой руки твоей, и днем солнце не поразит тебя, ни луна ночью». 하나님을 믿고 도움을 구하는 자를 하나님께서 악한 자로부터 지키시는 분인 것입니다. Бог верующего в Него и просящий помощи человека хранит от злодея. 그런데 하나님이 창조한 해와 달로부터 또 지킴을 받아야 하는가? Но и от солнца, луны и звезд, сотворенных Богом, нужно защищаться. 근데 요한복음에 이 말씀이 나오는 것입니다. В Откровении Иоанна такое говорится. 요한복음 16장 8절 9절 말씀. И Откровение 16 глава 8-9 стих. Четвертый ангел вылил чашу свою на солнце, и дано было ему жечь людей огнем. И жег людей сильный зной, и они хулили имя Бога, имеющего власть над семи язвами, и не вразумились, чтобы воздать ему славу. 해가 권세를 받아 불로 사람들을 태우는 일이 있습니다. Солнце, получив власть, сжигает людей огнем людей. 이때는 짐승의 표를 받은 후의 일이죠. Это после того, как люди получат начертание зверя. 16장 2절 말씀 보십시오. Откровение 16 глава 2 стих. Пошел первый ангел, вел чашу свою на землю, и сделали жестокие, отвратительные гнойные язвы на людях, имеющих начертание зверя и поклоняющихся образу его. 하나님께서 인간을 위하여 창조한 해달이 오히려 심판의 도구로 사용하신 것입니다. Наступает время, когда солнце и луна, которые Бог создал для человека, наоборот, используются как оружие осуждения. 이때는 사람들이 돌이켜 회개하기 위한 것이 아닙니다. В это время делается это не для того, чтобы люди обратились и покаялись. 하나님을 도움으로 함께하는 자에게
형벌을 주시기 위한 것입니다. А для того, чтобы наказать человека, который не жил с Божьей помощью. 그러나 하나님을 도움으로 삼는 자에게는 마지막 때에 해와 달로부터 해를 당하지 아니하십니다. Но человеку, который живет с Божьей помощью, в последний день солнце или луна не принесут вреда. 하나님이 그늘이 되신다. Бог будет тенью. 아멘. Аминь. 그러나 하나님을 도움으로 삼지 않은 자는 해로부터 태움을 받을 것이요 하나님 이름을 회방하고 또 회개하지도 않을 거예요. Но человек, не живущий с Божьей помощью, сгорит от солнца, Божье имя будет хулить и не покаяться. 이들은 어떤 사람인가? Кто эти люди? 믿지 않은 사람인가? Неверующие? 아니에요. Нет. 하나님을 모르는 사람은 하나님 원망할 수도 없고 회방할 줄도 몰라요. Тот, кто не знает Бога, не умеет роптать, не умеет хулить. 하나님 아는 사람이 원망하는 거예요. Вообще знающий Бога. 애굽에서 구원받은 이스라엘이 하나님을 원망하고 불평하였죠. Спасенные из Египта израильтяне возроптали на Бога и выражали недовольство. 왜 그랬을까요? Почему? 자기가 생각한 대로의 하나님이 아니기 때문에. Потому что это не тот Бог, которого они представляли. 하나님의 심판은 사람의 생각대로, 사람의 계산대로가 아니에요. Божий суд будет не как люди представляют, не как рассчитывают. 쓰여진 항상의 말씀대로. По слову, написанному в Библии. 우리가 하나님의 말씀을 그러므로 잘 배우고 알아가면서 회개해야 되는 것입니다. Мы Божье Слово как следует изучая и понимая, должны исповедоваться. 마지막 날에 심판받고 고통을 당할 때는 아무도 회개할 수도 없고 오히려 하나님의 이름을 회개할 것입니다. Последний день, когда получим осуждение, подвергся страданиям, никто не сможет исповедоваться, а будет хулить на имя Божье. 7절 8절 말씀. 7-8 стих. Господь сохранит тебя от всякого зла, сохранит душу твою Господь. Господь будет охранять выхождение твое и вхождение твое отныне и вовек. 이 말씀은 우리의 영원한 생활은 어제까지의 우리의 행동에 따라서 이미 결정된 것이 아니라는 것입니다. Это слово означает, что наша вечная жизнь – это уже не решение в зависимости от поступков до вчерашнего дня. 지금부터 주님을 의지하고 도움을 구하면 지금부터 영원히 지켜줄 것이라는 것입니다. Сказано, что в тот момент, если будешь уповать на Господа, просить помощь, то отныне и вовек будет хранить. 이 말씀은 날마다 하나님이 지키시지 않으면 악에게 빠질 수 있다는 것을 고백하는 것입니다. В этом слове есть признание, что если каждый день Бог не хранит, то можно впасть в злое. 그래서 우리는 예수님의 가르쳐 기도를 하고서 날마다 도움을 구해야 되는 것입니다. Мы должны молиться молитвой, которую научил Иисус, и просить помощи. 우리를 시험 들지 말게 하시고 다만 악에서 구하옵소서. Матфея 6 глава 13 стих. «И не введи нас в искушение, но избавь нас от лукавого». 오늘 이 시편을 우리가 마음속에 늘 새기면서 고백하면서 살아야겠습니다. И давайте зароним в душу сегодняшнее слово и будем так жить. 나의 도움은 하나님께로부터 옵니다. Значит, 도움은 하나님께서 나를 도와주십니다. помоги мне Божьей помощью. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 아버지 감사합니다. Бог Отец, благодарю Тебя. 항상 우리를 지켜주심을 감사합니다. Благодарю за то, что хранил нас. 주님, 또 우리가 영원한 생명을 얻기 위해서 예수님을 보내심을 감사합니다. Благодарю за то, что мы обрели вечную жизнь, Ты послал Иисуса. 주님, 우리에게 평범한 날마다의 생활이 얼마나 하나님이 축복해 주신 줄을 늘 깨닫게 하시고 늘 감사하게 하옵소서. Сделай так, чтобы каждый день мы всегда осознавали и ощущали, насколько Бог хранит нас. 주님, 나를 의지하지 않고 늘 주님에게 감사하며 주님을 인정하며 늘 영광 돌리며 살게 해 주옵소서. И сделай так, Господь, чтобы я всегда благодарил Тебя, всегда воздавал Тебе славу, всегда благодарил Тебя. 주님, 또 우리의 가까이 있는 모든 것들, 우리 모든 만민들, 우리 이웃들, 우리 가정들을 주심을 감사하며 Благодарю Тебя, Господь, что дал нам, всех нам близких людей, мою семью, моих соседей. 또 이 나라를 주님 지키심을 감사하며 Благодарю за то, что хранишь мою страну. 또 그렇게 우리가 기도하게 하여 주옵소서. И сделай так, чтобы мы молились. 예수님으로 기도합니다. Именем Иисуса разношу молитву.
아멘. Объявление. Значит, мы приветствуем всех вас, которые онлайн присутствуют в богослужении. По-прежнему продолжается этот режим самоизоляции от коронавируса. Пожалуйста, все, кто старшего возраста люди, оставайтесь дома, слушайте и смотрите онлайн богослужение. Те, кто приходит в церковь, обязательно должны быть здоровы. Если кто чувствует недомогание, не приходите. И по-прежнему будьте бдительны, храните себя и своих близких, и всех окружающих людей. 우리 359장 39절 Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный дай нам на сей день, и прости нам долги наши, как прощаем должникам нашим. И не веди нас в искушение, но избавь нас от лукавого. Ибо Твое царство и сила и слава во веки. Аминь. 흘러가다 Господа нашего Иисуса Христа, любовь Бога Отца, общение Святого, со всеми вами. Аминь.